Опять день 3. Я влог записываю. Ну, проснулся я не только что. Стою только сейчас. Время 9 час. Да. Сейчас будем собираться. Ну, там опять фестиваль. Потом домой. Приедем ночью. Мы сняли на чай для канала группы. А сейчас собираем вещи. Почти все собрали, вот палатка осталась. И я матрас сдуваю. Опа. Ёперный. У нас остался только матрас. Попрыгивать сюда. Дай, блин. Ай, локоть. Чего? Ну ничего, все сбило. Я там только нащупал, куда надо нажимать. Что... Так это легко нащупать. У нас был завтрак, сейчас я сижу, монтирую кавер на Сайнаре 3. Вот. Почти смонтировано, осталось только буквально чуть-чуть. И будет готово. Выложу, как говорил, на день рождения Тмина. Скорее всего, по корейскому времени. Я смонтировала кавер. Отправила его подруге. Ссылки на соцсети в описании. Она вообще тоже офигенный танцор. У нее классный кавер, так что подписывайтесь, все ссылки в описании. А, да, также там будут ссылки на... Сейчас... Соцсети дуэта, в котором она состоит. Тоже дуэт вообще офигенный. Я не помню, как он называется. Night Shine вроде. Сейчас. Короче, вообще офигенно. У них есть один кавер. Он такой класс. Да, Night Shine. Значит, помню. Вот, ссылки будут в описании. Молодец, Григорий. Да. Так что подписывайтесь. Если вам интересен cover dance, то подписывайтесь на соцсети подруги. Прямо 2 дня чудесных провели. Мне понравилось. И на соцсети дуэта. Я еще ехать не хотела. Стоит. Меня уговорили. Ну-то спасибо еще это Лене. Там канал на YouTube будет у дуэта. И Telegram. Поэтому переходите в описание и подписывайтесь. Сколько раз я это сказала? Такие рекламы. А, да, под этим видео также будет ссылка на мамино сообщество ВКонтакте «Дикая лоза». То сейчас вот снимали прикольные видосики. Просто сижу, как бы жду. У меня там спрашивали цену шопера. Сказал, что потом подойдет, возьмет. Ну, посмотрим. Может, забудет на это. Спать хочется. Мне вообще так нужно монтировать еще один кавер, но я это буду делать уже дома. Точнее, просто зарядки не хватит и так далее. Тут очень проблематично зарядить телефон. Можно, конечно, в машине, но аккумулятор можем посадить, поэтому лучше не надо так часто. Вчера и так много заряжали от машины. Телефон, конечно, наверное, не сильно много берет от аккумулятора в автомобиле, но все равно, если посадим аккумулятор, то только с толкача заводить. Вот. У меня уже этот телефон садится, зарядить его не могу сейчас. Ужас. А можно было что-то снимать еще на второй, на основной телефон и просто через Telegram перегружать на этот. Другого варианта нет. Время 6 час, мы
Я сделала и выложила тизер. Да. Прикольно получилось. А завтра я выкладываю кавер. Ну, я запланирую публикацию чуть позже. Вот. Мне нравится, как все получилось. Очень классно. Так что возможно, эта часть финальная будет чуть раньше. Впереди камера на 60. Лети нафиг. Ехать нам 5 часов. Да, приедем ночью, короче. Че необычного. Короче, мы сейчас ехали, там была авария в левом ряду. Мотоциклист сбили. Ну или он врезался. Короче, с мотоциклистом. Машина там в Киеве ехала, да? Просто на обочине Вот так. Мотоцикл, да, дребезги. И мотоциклист там валяется на обочине. Лежит. Его там... Да, в канале. Его в чувство там приводили. Ужас. Вот так и покупаем мотоциклы. Заехали в KFC. Едем дальше. Ехать, ну, примерно 3,5 часа. Нормально. Не так много. Так что нормально. Не знаю, публикацию кавера буду, наверное, планировать, когда буду дома, потому что здесь интернет нестабильный, хрен что загрузится. Поедем по Леди Гагу и по поводу каверов я еще решила записать видео поздравления на английском и корейском. И мне сейчас подруга, она помогла мне с корейской частью текста, потому что она корейский знает лучше меня. И вот она мне скинула. Отлично, сейчас. Сейчас. Вот. Она мне скинула текст, и меня не видно. Нам осталось ехать чуть больше часа. И мы будем дома. Долго ждет работа. Мы приехали. На этом я закончу. Сейчас я буду монтировать этот влог, потом все выгружать. Спасибо всем, кто посмотрел эту часть или все 3 влога, все 3 части. Большое спасибо, кто досмотрел, кто выдержал. Ждите до следующих видео. Кавер вот сегодня выйдет. Я говорю сегодня, потому что кавер выйдет в тот же день, что и влог. Вот, поэтому ждите следующих видео, каверов и так далее. Всем спасибо, всем пока.